мы решили с тобой дружить, пустяками сердец не волнуя. Мы решили, что надо быть выше вздоха и поцелуя. Для чего непременно вздох, звезды, встречи, скамья в аллее? Эти глупые ах да ох, мы серьезнее и умнее. Если кто-то порой на танцах приглашал тебя в шумный круг, я лишь щелкал презрительно пальцем. Можешь с ним хоть навек остаться, что за дело мне? Я же друг. Ну а если с другой девчонкой я кружил на вешнем ветру, ты, плечами пожав в сторонке, говорила потом мне тонко: молодец, нашел кенгуру. Всех людей насмешил вокруг и, шепнув, добавляя хмуро: заявляю тебе как друг, не танцуй больше с этой дурой. Мы дружили с тобой всерьез, а влюбленность и сердце звон, да, для нас подобный вопрос просто-напросто был смешон. Как-то в сумрак, когда закат от бульваров ушел к вокзалу, ты, прильнув ко мне, вдруг сказала: что-то очень прохладно стало, ты меня обними, как брат. И обняв, я сказал, ликуя, слыша сердце на батный стук: я тебя сейчас поцелую, поцелую тебя, как друг. Целовал я тебя до утра, а потом и ты целовала, и, целуя, все повторяла: это я тебя, как сестра. Улыбаясь, десятки звезд тихо гасли на небосводе. Мы решили дружить всерьез, разве плохо у нас выходит? Кто и в чем помешает нам? Ведь нигде же не говорится, что надежным большим друзьям запрещается пожениться. И отныне я так считаю: все влюбленности ерунда, вот серьезная дружба, да, я по опыту.